Напишем маслом вот такие морские волны. Примерно наметьте изгибы волн и заполните градиентом пространство под волной, снизу темнее, а у гребня волны светлее. Дальний план укройте более темными оттенками. Волну на переднем плане сделайте контрастнее. Сам гребень волны выстраивайте словно цилиндр, в середине светлый оттенок, а у краев темнее. На брызгах пены также соблюдайте этот принцип. Пену внутри волны аккуратно выстраивайте по движению воды. У гребня волны сделайте пену ощутимо темнее, а на переднем плане светлее. Рассредотачивайте пенные островки максимально естественно, показывая движение воды. Волны на дальнем плане сделайте точно так же, но чуть темнее. Наибольшее внимание уделяя светотени самой пены. На гребнях волн добавьте больше брызг, чтобы подчеркнуть форму. И наметьте небольшие волны на самом дальнем плане. И вот наши морские волны готовы.